Всем привет! Вы на канале Мангомена, и сегодня я буду играть в 99 ночей в лесу пати. Подождем немножечко секунд и начнем играть. Все это время я не выполнил ничего, потому что я не люблю, а просто не хотел играть. Ну что ж, погнали! Посмотрим, что это на этот раз нам даст крэки. Чё долго? 9, 8, 7, 6, 5, 6, 5, 6. Посмотрим, что нам на этот раз даст крэки. Наша цель просто спасти. Костер горел. Рубим деревья. Побежали за углем. Кто-нибудь видел уголь? Не понял. Вот он уголь. Прокачали костерчик, теперь столик. Все, что мне надо. Улеру. Как удивительно, мы уже прошли. Хай-хай! Привет-привет! Тебе тоже привет, Крэки. Открываем сундучок. Что мне выпадет? Как же без этого проклятого фонарика? Да. Постоянно возлагаешь. Да. Волки научились дамажить сзади. Что за обновление такое? Сейчас нам выдаст бочки. 100%. Ну и где бочки? Наконец-то хоть кто-то из других админов начал разговаривать. Здесь топоров вот так вот сделаем. Рубим дерево. Да. Крафтим карту. У меня почему-то привычка запрыгивать вот сюда. Ладно, сейчас не до этого. О, ребенок. Походу, нам ничего не дадут. Хотя бы админский фонарик дайте. Чем мне сражаться против? О! Ну, Крейги, не надо так спавнить. Да, Крейги. Не буду ныть. Да. Ну, быстрей. О, молот.
Я могу взять тортика. Максимальный костер, как видите. Это никак не может не радовать. Оп. Как бы забрать эти кристаллы, чтобы меня волк не дамажил? Пол. Уже лучше. Тихо. Волчара, тише. Оп. Вот аккуратненько вот так вот замансили волчару. Тихо. Сюда забрался. Админу власть. Админский фонарик. Да, я знаю, что я голодный. Так, сюда. Волчары. Ты серьезно будешь все это время стоять? Ну? Хоп. На мне это твой админ буст. Оба. Ой, загорит. Гори. Сгори. Спасибо за ключ. Открывай. Давайте челлендж. Открывать только рубиновые сундуки. Да, я начал знаете какого прохождения, но давайте-ка рубиновые сундуки. Дальше. Йоу. Раз, два. И все. 200 всего, офигеть. Круто. Давайте-ка построим вот это, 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 построим вот это. Опа. Вот это. Построили все нужное, теперь железо. Так еще и вот это. Я нарушил традицию. Вот шапочка. Вампир! Я люблю класс вампир. Так.
Да, я смотрю на карту, пытаюсь ее открыть, но не получается. Уберись. Во, теперь могу открыть. И все класс вампира выбирают. Это круто. Круто. Так, ребенок там. Да давайте мне это класс вампира. Жаль, что я не могу этот сундук открыть, по сути, челленджа. Но it is. Вампира все выбрали. Так. Опа! Тут кто-то... Волчары. Давай, 20 секунд, проходите. Ну давай. Олень, исчезай. Так. Оба. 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 Я. Оу. Да. Крутой лут. Костер. Вот он. Крутился несколько раз 360, чтобы увидеть костер. Оп, оп. Это люблю класс вампира. О, 2 рубиновых сундука. Рубиновых сундука на рубиновом сундуке. Как ты думаешь? Сохранится? Круто. А чем отличается вампирская коса от... мне кажется, на 1 предмет больше. А почему палатка розовая? Крайки, что за баг? Почини. Так. Ну. Ладно, на этот раз придется и... О, админская дудка. Но мне она не нужна. Попробуем-ка вампирской косы. Опа. Вау. Михаил Потапыча. Таинственная группа.
5 минут до алмазов. Нет, не порадует. Фокси В. Фокси В. Я думал, Diamonds. 500 монет, 500 алмазов, это было. Каждый бы накопил нас. Ой, любимый класс. Я мой класс вампира. Так. Чё? Максимально дождемся алмазов. Так. Ах, да. Так. Коала. Сейчас немного лагнет, походу. Или у меня. Так. Ну. Так. Так. Я не хочу умирать. Так. Только не снесет, только не снесет. Тортик! Тортик, это мое спасение. Так. Оп! Так, Павел спал. Мне резко не нужно, мне надо спасти ребенка. Получай в морду. Да. Из меня спидранер такой. Йоу-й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 оу. Кабину меня сносит. О, рубиновый сундук. Бензопила. Я помню, когда я спасала детей и несколько раздох на голой киде. Я бы сразился с тобой, но
Оп. Опасно. Опасно. Так. Так, хил. Вальнуть мамонта. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хорошо, очень хорошо. Йоу. На. Вальнули. О, еда. Так, поели. Эм. По одному удару. Оп. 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 Вау, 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 вау. Алмазный дождь через 2 минуты. Так. Захилиться. Вот что это такое? Почему мне танцует все? Ты! Йоу! Ты чё такой жесткий? Хоп! Ю! Затащил его. Так. Алмазный дождь, Крайки уйдет. Так, запрыгнуть сюда.
Шторм, да? Так, собрал. Ну что ж. Что, залутаем дальше. Все. Что патроны на дробовик закончились. Крейги. Еще 3-4 минуты. Еще не пора уходить спать. Да топор администратора, вы что, не понимаете? Все выбрали знак бунта, конечно же. Так. Спасибо. Спасибо, разраб. Мне так нужен. Оп. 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 Я знаю, что я говорю. Может, ты ударишь уже этот админ топор? О! Наконец-то. Ого. Просто смотрите, что может этот админ топор. Пожалуйста, хоть бы не щит. Знаете чего. Что, всем спасибо за просмотр. Всем пока. Пока.